Флаг здравствуйте. Турции, здравствуйте, флаг Турции у вас висит какая-то, не вижу голубенькая тарелочка, что на ней и иконка в углу ага. как сочетаются эти вещи и что на голубенькой тарелочке ну давайте я вам скажу икона перевисела большевистский режим перевисит и путинский режим вы уверены, что вы не боитесь это говорить? Ну, если вы меня сдадите, я маленечко буду побавить. Мы в прямом эфире. Закрыть вам лицо? Давайте, забрюривайте. Забрюрюли. Вы что? Ага. Синяя тарелочка ⁇ это сувенирная продукция ФК Зенит. А, футбольный клуб Зенит? Да, да, да. У которого спонсор Газпром. Да. Спонсор да, войны. И, и... Леша Миллер, да, да. А еще э, Толя Тимощук, говнюк наш украинский. Ну, я знаю, что вы его полишали всяких э, спортивных наград. Вот, вы за считаете, то, это он... незаслуженно? Трудно сказать. Он финансирует СВО. и собственно, из каким... собственной зарплаты. Донатят на российскую армию. А, ну тогда черт. Вот ракитский молодец. Вот, да. вот согласен. А был вата ватой. А когда ну, начал. Что, да, он был абсолютно ватный. Но до того момента, он... пока Россия не напала. Да, я знаю, там кидали в его огород камни, но потом он сказал, э, нас освобождать не надо и уехал. Ну, молодец, уважаю, вот. уважаю, Да, да, я тоже его зауважал, в отличие от этого. Но ну, видите, Тимощук, он же по жизни здесь. Живет, он здесь работает. Но то, что он спонсор войны, я этого не знал. Да, ну. а, а, а что он там конкретно, что-то там прикупил, для какого-то там Ну, я как кон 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 конкретное изделие, естественно, не назову, но то, что он финансирует и оказывает помощь российской оккупационной армии, это так. Ну, это подлинно. Это, это хуже, чем подлинно. На... Это, ну, это, это просто предательство. Вы помните, каким он был вот. патриотом Украины с флагом, даже выступая за Зенит, с украинским флагом ходил, да? А тут финансирует да, войну да, было, против было, своего народа. Было, да. а тут... Ну, значит, много смотрел телевизор, понимаете, вот, обыдеотился. Вы знаете, О, я... я еще, я, я извините, да скажу, я его еще помню игроком. Я тоже. По-моему, в Баварии. Да, в и в Баварии, Баварии он играл, и в Шахтере он играл. О. Я помню во всех этих клубах его. Как спортсмен он нормальный человек, но как вот, извините, как человек чмо, понимаете, получается. Согласен. Вот все, да. Вы знаете, я смотрел несколько его интервью еще старых, старых-старых. Э -э ну, во-первых, он связывает слова в предложение достаточно грамотно, как для футболиста, что, в общем-то, не часто происходит. Ну, да, ну давайте будем откровенно, в футбольной среде это нечастое явление красноречивый э, спортсмен-футболист. Но тем не менее, Тимощук был из тех, кто предложение формулировал достаточно уверенно и правильно. Но, короче, как... речь была у него поставлена, да? Вот Причем ему, а, быть, не, не, поставлен. не просто речь, а речь украинская. А он на украинской мове размовлялся. Выключено. Или... Он все интервью на не давал выключено украинскую мову. Ага, ага. Ну да ладно, короче, это ваш человек, а, а гражданство вы его лишили, нет? Ну, у нас нет института лишения гражданства, и вот эти вот подобные выборки наших властей они для меня ну, совершенно неприемлемы и непонятны. У нас нет института лишения гражданства. Это если у человека несколько а... э, гражданств, то по закону он должен отказаться от украинского гражданства. Но лишить человека гражданства за какие-нибудь преступления или правонарушения нельзя. Понятно, ясно. Ну и третья картинка флаг Турции, да? Да, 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 да. Память об отдыхе, об неоднократном офигительном отдыхе для бедных. В РФ нет мест где так отдохнуть по таким деньгам. Вот, просто выключает тебя из жизни, голова ни о чем не болит, даже с не болит. Вот и все. Я э, до 2014 -го года ездил отдыхать, э, как правило, в Крым. Я не могу сказать, что там было дорого или э, какой-нибудь уж очень качественный отдых нет но это просто была традиция с юношества наверное да семья моя и большинство моих друзей до 2014 года ездили отдыхать ну, прежде всего преважно, украинскую мову в Крым сейчас это невозможно я вам скажу что я очень скучаю по Крыму и невозможно не потому что я не могу туда поехать Ну, сейчас не могу сейчас война а, mm -hmm. А потому что мне совесть не позволяет этого делать. А таким, как Тимощук, позволяет финансировать армию российскую. Ну, собственно, вот, собственно говоря. Я согласен с вами абсолютно, потому что, когда мы Турция была закрыта, и кто-то у нас, мы ездим большой толпой, там, включая тещу внука и детей, дальше человек, и встал вопрос о Крыме, сразу отмели, потому и за статус. В первую очередь из-за статуса, а второй момент, меня пацаном, когда мне было 21 год, меня заносило в Крым, мы ездили туда груши околачивать, как студенческий отряд, хотя мы были уже после армии, колхоз Украина между Бахчисараем и Севастополем, вот, и как-то так, вот такие вот дела. И первый раз я там увидел море на пароме, черное, азовское, искупались там и там, как проводники нам советовали. А, ну, я вам что скажу, мне не понравилось. Во-первых, перек с Анталией не сравнить. Там без кораллов делать абсолютно нефига. Вот. И мы были вообще на диком пляжу, на Каче, по-моему. Вот, это возле, возле Севастополя, да, по-моему, Качинское училище, вот это вот. Я не знаю. А, и там негде даже с смыть в себя соль, понимаете. Вот. Да, да. Ну, не, ну я не могу этого сказать, потому что мы последние годы ездили, ну, наверное, вот с 10 по 13, да, вот последние три года мы ездили исключительно в Месхор, не особенно перемещаясь по всему остальному Крыму. Но я обязательно туда вернусь. Обязательно. Подождите, давайте уточнение. Вы ездили куда-то. А... В отеле или дикий отдых такой, палатка? Не, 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 там, не, не да? палатка, не отель и не палатка, ну, съемное жилье на берегу моря. Ага, ну, насколько я помню, вот у нас чуть ли не силы туда шахтера загоняли, самолеты эскадрильные летели туда, потом у меня друган там был, знаете, он не знал, чем заняться, у него случайно банкоматы не работали случайно у него были дежурные 10 тысяч, да, вот эти, вот. он купил удочку и 20 дней ловил барабунки, да. барабунки да, понимаете да. он, он, он просто был вообще от такого сервиса потом он приносил и в столовой котам раскидывал эту барабунку я согласен, вот я согласен. никакого сервиса там действительно нет, но поймите и... это, для меня, это для меня детские воспоминания юношеские и это, это, это не про сервис, это про что-то другое да, я не знаю, где их там селили, но я так понял, это что-то было типа санаторий имени Сергуа Женикиза типа. Не, ну там, там же там... очень, там же очень много было построено частных отелей э, перед оккупацией, там огромное просто количество было частных отелей достаточно хорошего уровня. Ну, тут нужно было показать, что Россия, там Крым наш и все туда души не, не чаяли. Нет, это понятно, а, это понятно. Это же это чисто пропагандистский подход, понимаете? Вот, и, и все как-то так. Я согласен. Ну что ж, и, спасибо и, вам за вашу позицию. Это редкость в России, честно вам скажу. Вас не видят Но... и стрим э, в любом случае не Да при... я ничего криминального не рассказал. Вот, вот так вот практически. А как у вас канал называется? А... Вы почему-то здесь под российским флагом? Да, я под российским флагом, потому что я в рулетке регистрировался через ВКонтакте, а тогда э, только под российским флагом. Как канал называть? Басенка Украин. на английском. О, давайте по буквам. Ну бас, бас гитара, знаете, как пишется? Знаю, знаю. бас. Да. Бэс. Потом энко, ну как рок-н-ролл. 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 Ну, ну знаю, как пишется рок-н-ролл. Ну, так, а, так, рок так, так и бас энко пишется. А, все, понял, <laughs> понял, понял. А, а в миру как вас зовут? Сергей меня зовут. Для большинства, для большинства россиян меня зовут Степан Андреевич, но они все равно не понимают, почему так. Это Бандера Степан Андреевич. Да, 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 да. Сергей, но это вы, это вы знаете, а большинство россиян не знает. Сергей, я вам порекомендую, будьте настойчивы, вот когда будет сидеть парень в красной маечке, в очках, в бейсболке. Он из Берска, он свой, он пятая колонна, ищите. Вот, как-то так. Ладно, Шутка. украинская Тихой украинской вам ночи, чтобы ничего не шумело, не летело, чтобы спокойно спали, никуда не подрывались, ни в подвал, ни в простенке. От души всего хорошего. Я с Харькова. Ой, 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 ой. Знаете, я из Кемера, но я знаю, что такое Северная Салтовка. Было. Я просто с Салтовки. Не с северной, просто с Салтовки. Просто, просто было. Это это позорище. Мы посрались с вами на три поколения. Но... Не вот. я, я бы это назвал не позорищем, я бы это назвал преступлением. Все-таки знаете. Это, это, да, это, это вот действительно на три поколения, это я не знаю, может даже больше. Беда, беда, вот пока... состоит, беда состоит в том, с моей точки зрения, что когда закончится война, она все равно рано или поздно закончится, какой бы болью, какой бы кровью она ни происходила, Россия в любой ее ипостасии все равно не покаяться потому что я не помню в истории такого случая, чтобы Россия покаялась. Россия не покаялась даже за сбитый азербайджанский самолет. О чем вы говорите? Я об этом Сергей? и говорю. Вот, даже этому считается унизиться, понимаете, перед кем? Перед азерами, что ли? Понимаете? Это шовинизм. Вот. Да, да. Но он одинаково ненавидит, что вас, что нас, понимаете. Да, я это вы... прекрасно вы... понимаю. Ну, ему плевать, кто там умирает, понимаете, вы на своей земле умираете. Миллионеры... У вас умирают, понимаете? Я знаю миллионеров, которые у нас воюют. Странно. Странно. Почему? Ну, это, это ваша недоработка. Ну, я сегодня их здесь видал. Я серьезно знаю. Я лично знаю. У меня есть мой хороший с детства друг, э, э, по-украински заступник головы Верховного Суда Украины. Он воюет. Он в составе ВСУ воюет? Да. Он начал воевать еще в 14-м солдатом. Сейчас он уже, конечно, майор. Понятно. понятно. Так что, ну, ну, я вам про, про других миллионеров говорю, которые ну, вот, солдаты, кредиты. Говна, говна у нас хватает, тут с вами не поспоришь. Но, видите, э, правильно, у нас все равно выбора другого нет. Нам надо сохранить свое будущее. Давайте я вас обнадежу. Вот была такая песня у Высоцкого. Коридоры кончаются стенкой, а тоннели выводят на свет. Вот вы в тоннеле, и у вас там свет есть. А мы в коридоре, который стенкой заканчивается. Я про Оно вообще не имеет права на существование. А есть мы еще, точно... идет, идут по Украине солдаты группы «Центр». Это Высоцкий, потом перепели, это «Манго-манго» группа веселая такая у нас. Хорошая команда, но она куда-то пропала, не высказывается, не высовывается, но они ее веселее поют, чем высотки. Вот ладно, Сергей, от души всего хорошего. Ищите хлеб, ваш же хлеб показать русских такими, как их показывает Дима Карпенко да, у себя на канале Дима Карп, <связывается> Дима Карпенко это кто? Апостол Дмитрович. А, я понял, говорит. да, я понял. Золки на Карпенко. Вам... Да, я, вам же надо таких показывать. Я, а я, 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 у меня нет такой цели, честно вам скажу. У меня цель моего канала это помочь нашей армии. Это первое главное. А второе это провести допрос преступника, чтобы ему потом не пришло в голову говорить, что он ничего не знал. Вас в данном случае это не касается, вы все понимаете. Тяжелый вопрос. Сейчас видите ненависть до того захлестывает с вашей стороны. Это Мы не ненависть. Это, это, ну, в, в украинском языке есть слово «людь». Ненависть плохо передает э, все чувства, испытываемые украинским народом. Людь. Лютый какой-то производный от этого? Лютый, да, производный от этого. Месяц лютый это производное от слова «людь». Ну, ваши, видите, уже вот эта людь достигла вот... Э огромных размеров до этого как его чисто по территориальному принципу если из РФ значит все он орг ну, раз, ну, раз он, он и не буду я ни цензурных слов ну, не, обобщ... я... не обобщайте это, это не совсем так редко Сергей я вам по честному признаюсь, редко удается разговаривать с, с Украиной понимаете поверьте, если... поверьте я забыл как вас зовут меня Олег зовут. Олег, поймите правильно, я сам не очень-то верю в хороших русских. Но я просто осознаю, что с кем-то ты придется иметь дело, когда вот это вот говно плешивое сдохнет. Все равно с кем-то придется иметь дело. Поэтому я веду себя вот так, как я себя веду. Да есть, есть люди, понимаете, люди просто адекватные стали я вам по-честному скажу, как немецкие овчарки. Они все понимают, но, но не могут ничего говорить. Понимаете? И, ну вы же говорите. А, я здесь вам могу это сказать. Я в окружении в своем это говорить не могу, понимаете? Ладно, Олег, лицо ваше вот. закрыто. Спасибо вам за вашу позицию. Всего хорошего. Вот. До перемоги. До перемоги. Все одно, друзья, как бы там ни было, я не верю в хороших русских, честно.